Бывший командующий группировками «Центр» и «Север» армии России генерал-полковник Александр Лапин уволен из армии. Об этом сообщает РБК со ссылкой на источник, знакомый с этими кадровыми решениями. С должности командующего группировкой «Север» он был снят в августе этого года. По данным неназванного источника, агентства «Татаринформ», родившийся в Казани, Лапин будет назначен помощником главы Татарстана Рустама Минниханова, который 19 сентября вступил в должность на очередной срок после объявления о его победе на состоявшихся неделю назад выборах главы региона. Лапин, по данным Татаринформа, будет отвечать за работу по сопровождению участников военной операции и их семей, а также оформление на службу по контракту, социальную медицинскую реабилитацию, интеграцию вернувшихся бойцов в мирную жизнь. Это, честно говоря, чудовищная потеря. Даже на фоне абсолютно некомпетентного российского генералитета Лапин сильно выделялся. Такого второго просто не найти. Каждый украинский военный спецслужбист молился, чтобы во время очередного удара по российскому штабу не задело генерала Лапина. Этот человек очень много сделал для Украины. У него было много уморительных абсолютно эпизодов. Так, в начале войны, в марте 22-го, генерал-полковник наградил собственного сына Дениса, командира танкового полка, за героизм под Черниговом, прямо в тот момент, как армия России быстренько драпала из Черниговской области. В октябре 22-го под Сватово Лапин приставил пистолет к голове командира роты мобилизованных. Его цитата: «Предатели, дезертиры», плюс, там была куча мата. После этого полковник Румянцев сказал бойцам: «Такая как вы не должна ни жрать, ни пить, ни спать». Он получил звание Героя России за взятие Лисичанска, за то, что руководил операцией штаба за 150 километров от фронта, и не имел практически никакого отношения вообще к Лисичанску. А сколько он сжег российской техники и пехоты в безумных атаках, не счесть. Про него высказывался даже Рамзан Кадыров. «Обидно, — говорил Кадыров, — не то, что Лапин бездарь, а то, что его покрывают наверху, руководители в Генштабе. Будь моя воля, я бы разжаловал Лапина до рядового, лишил бы наград и с автоматом в руках отправил бы на передовую смывать кровью свой позор». Вот такого великого человека потеряла российская армия. Раз он больше не действующий генерал, то думаю, что негласный запрет на его ликвидацию может быть снят, и самокат его найдет. Как-никак, несмотря на все свои заслуги, он руководил частью российской фашистской оккупационной армии. Некомпетентность не освобождает от ответственности. Будем надеяться, что генерал-полковник Никифоров, занявший место Лапина, покажет себя не хуже предшественника. В конце концов, талантами полнится земля русская. Пожар на подстанции произошел в станице Стародеревянковской Каневского района. Оперативный штаб региона традиционно утверждает, что упали обломки. Украинский осин-проект «Xalnova Plus», проанализировав опубликованные местными жителями кадры, сообщил о минимум 5 прилетах по подстанции. В зависимости от ущерба это может серьезно повлиять на российскую железнодорожную военную логистику. ГУР сообщил об уничтожении российских самолетов и показал кадры. Вот что пишет спецслужба. Впервые в истории призраки ГУР в Крыму сожгли 2 вражеских амфибийных самолета Б-12 «Чайка». 21 сентября 2025 года на территории временно оккупированного Крыма мастера спецподразделения ГУР МО Украины «Призраки» уничтожили 2 российских противолодочных амфибийных самолета Б-12 «Чайка». Это первое поражение Б-12 в истории. Амфибийные самолеты Б-12 «Чайка» оснащены дорогостоящим оборудованием для обнаружения и борьбы с подводными лодками. Вместе с 2 вражескими самолетами во время налета в Крым призраки ГУРа также поразили очередной многоцелевой вертолет российских захватчиков Ми-8. Вооруженная борьба продолжается, пишут они. При этом спецподразделение «Призраки» разведывательного ведомства поразило до этого еще 3 российских вертолета Ми-8, уничтожив по крайней мере 1 из них, и радар противовоздушной обороны «Небо-У» во временно оккупированном Крыму. Об этом рассказывает Милитарный. Видео поражения обнародовала пресс-служба Главного управления разведки. Ударные дроны спецназовцев прорвались на российскую авиабазу и поразили 3 многоцелевых вертолета. По крайней мере, 1 беспилотник попал непосредственно в Ми-8, уничтожив его целиком. Уничтожение вертолета подтверждено спутниковым снимком, опубликованным ведомством. На нем видно, что в результате попадания и последующего пожара Ми-8 были полностью уничтожены. Кроме того, 1 из ударных беспилотников прямым попаданием в антенну вывел из строя радар противовоздушной обороны «Небо-У» большой дальности действия. Этот радар способен засекать цель типа истребитель, двигающийся на высоте 20 километров на расстоянии до 400. «Небо-У» не входит в состав отдельных зенитных ракетных комплексов, а обеспечивает мониторинг воздушного пространства как элемент многоуровневой системы ПВО. Радар передает информацию на командные пункты районов обороны, откуда она попадает в расчеты ПВО. Поражение подобных радаров является частью последовательной кампании по повреждению системы ПВО над Крымом. Это открывает безопасные коридоры
оружия для украинских средств поражения, и Украина ими успешно пользуется. Я вам рассказывал, как ВСУ удалось поразить российские склады с боеприпасами. Сейчас появились подробности от Генштаба сил обороны, и, судя по всему, удар был весьма успешен. Силы обороны Украины эффективными действиями срывают захватнические планы агрессора, пишет Генштаб. Так, по подтвержденной информации, враг пытался организовать выдачу боеприпасов различной номенклатуры для 17-го танкового полка 70-й мотострелковой дивизии возле временно оккупированной Богдановки Луганской области, а также раздать для нужд оккупационной армии, действующей на Донеччине, более 19 тысяч БПЛА разных типов. Грузовики доставили на полевой склад танкового полка десятки тысяч мин, гранат и патронов разных типов, тысячи выстрелов для танков, в том числе высокоточные ЗУБК-14 и снарядов для артиллерии. Во втором случае груз состоял из разнообразных БПЛА, молнии, бумеранг, вандал, новгородские, Горыныч и другие, и сопутствующего оборудования, аккумуляторы, модули связи и видеопередатчики. Первым еще 29 августа 2025 года воины из ОСУ в Днепр поразили логистический пункт распределения дронов в результате уничтожения огромных запасов ударных БПЛА российского агрессора. Очередь вражеских боеприпасов настала 18 сентября 2025, когда подразделения вооруженных сил и службы безопасности Украины уничтожили полковой склад боекомплекта российских оккупационных сил на Луганщине. В дополнение к боеприпасам сгорели транспортные средства врага. Результат эффективного сотрудничества тех, кто находит, и тех, кто поражает, улучшается с каждым разом, отмечает Генштаб. С этими эффективными действиями мы их и поздравляем. Как видите, удары не только по НПЗ наращивает Украина, но и по возможностям прямого логистического обеспечения российской армии, в том числе снарядами и боеприпасами. Что касается фронта, своим пониманием ситуации на нем делится украинский военный Кирилл Сазонов. Мое весьма похоже, плюс согласуется с тем, что ранее писал Машовец. Так что привожу полностью. Это не детальный анализ направлений, а общее описание нынешних тенденций. Итак, что пишет Сазонов? Друзья, обзор по общей ситуации сегодня. По целому ряду ключевых направлений ситуация неоднозначная. То есть можно видеть цели, осторожные тенденции, но все может повернуться как угодно. Общую картину вообще можно охарактеризовать в двух предложениях. Это касается ключевых сейчас направлений в Донецкой области, Лиманского и Покровского плюс Добропольская. Впрочем, на Купянске все выглядит так же. Использовать технику в условиях такого количества дронов и ясной погоды себе дороже, поэтому противник, то есть Россия, фактически везде пользуется своим количественным преимуществом в пехоте. Но не для лобовых штурмов волна за волной, как на Авдеевке или Бахмуте. Небольшие группы вражеских штурмовиков постоянно ищут варианты просочиться между опорными пунктами сил обороны. Если получается, то сразу взрываются в землю и ждут подкреплений. Это может быть медленное продвижение ночами под антидроновыми одеялами, могут быть попытки прохода в гражданской одежде, но цель остается прежней. Не штурмовать позиции в лоб, а именно проскальзывать мимо и закрепиться. На самом деле, большая часть продвижений противника сегодня – это результат именно таких действий. Прокравшиеся группы вычисляют, по ним работают наши БПЛА. Потом оставшихся оккупантов вычисляют и выбивают мобильные штурмовые группы. Делают это достаточно эффективно. Но преимущество в количестве пехоты не у нас, поэтому объем задачи и количество групп часто в плохом соотношении. По Купянску упорные бои идут на северо-западных окраинах города. Противник несет потери, то есть Россия постоянно перебрасывает через реку Оскол подкрепление. Момент форсирования самый уязвимый, поэтому кидать технику даже не пробуют. Пехота как можно больше пехоты. По Лиманскому направлению при похожей тактике есть небольшие продвижения. Остановить полностью и тем паче перейти в контрнаступление ЗСУ в этом районе пока не смогли. Целью противника является на этом этапе Лиман, Емполь и Дроновка. На мой взгляд, самая сложная ситуация для нас сейчас тут. Прогнозов не будет, тут возможны варианты, я предупреждал. Под Покровском противник решает одновременно уже не 2, а 3 задачи. Все силы брошены на окружение Покровска и новое наступление на Доброполье. Такая самоуверенность оправдывалась тем, что в оперативном тылу стояли резервы для большого наступления на Константиновку. За счет них противник сейчас и компенсирует ежедневные потери в этих штурмах. Третья задача – удержать контрнаступление ЗСУ и спасти свою 51-ю армию от большого котла. Его контуры не просто видны, в окружении может оказаться даже больше войск, чем было, и ЗСУ в упорных боях продолжают сжимать клещи. Вот и приходится противнику все эти могучие резервы на Констаху использовать в качестве «не дадим окружить 51-ю». И тут прогнозов тоже не будет, пишет он. Резюмирую коротко. Сентябрь становится самым напряженным периодом боевых действий за последние полгода, и речь не об интенсивности боевых действий. Оккупанты пытаются решить свои ключевые задачи в Донецкой области как можно быстрее и не жалеют сил. ЗСУ со своей стороны эти планы стараются сорвать, тоже с полным напряжением. Противник активно использует свое главное преимущество в количестве пехоты. Но не для тупых постоянных штурмов. Увы, они учатся. Дроны работают с обеих сторон очень активно и на все большее расстояние. Логистика в войне осенью 2025 года становится каким-то чудом. От себя добавлю к сказанному с Сазоновым, что на описанных направлениях ситуация действительно может повернуться в любую сторону.
сторону. Российские наступательные действия близятся к своей кульминации. Украинские оборонительные подразделения работают на пределе возможностей. В ближайшие 1,5 месяца много решат в этом году и в войне в целом. Не хочется забегать вперед и давать какие-то прогнозы, поэтому просто поделюсь ощущением, которое не стоит воспринимать как предсказание. Если Украине удастся удержать рубежи в ближайшие 1,5 месяца и сдержать натиск российских военных, при этом параллельно нанося удары по российским НПЗ и подключив удары ракетами по ВПК РФ, то помноженное на российские проблемы с экономикой это может привести к окончанию войны в конце этого года или начале следующего. Если же армии России удастся проломить оборону бесконечными атаками пехоты, то Путин лишь уверует, что его стратегия измора рано или поздно сработает, и война затянется еще сильнее, но потребует от России новых мер, будь то новая волна мобилизации или экономически необычные решения. Что касается других оценок, Игорь Стрелков-Гиркин, например, видит стабильное, но плавное ухудшение ситуации для России на фронте и в тылу, однако уже сомневается в том, что Украина в этом году будет проводить какое-либо контрнаступление, в котором Гиркин был уверен ранее. Теперь по ситуации, пишет он, оцениваю ее как стабильное ухудшение, ожидаемое. Плавное, неторопливое, без резких срывов и слегка припудренное, совершенно бессмысленными и столь же незначительными, но не дешевыми с точки зрения потерь. Украинцы продолжают довольно спокойно разменивать территорию на время и ресурсы, и ничего наше руководство, военное и военно-политическое, сделать не может с этим. Возможно, что и не видят никакой необходимости что-либо менять, хотя ситуация явно валится в катастрофу. Уже вторая половина сентября, пишет Стрелков, а ожидаемого наступления украинцев все нет. Я теряюсь в догадках, может быть, его и вообще пока не будет. МВ-переоценка ситуации бывшими уважаемыми и дорогими партнерами привела их к выводу о том, что не стоит рисковать контрнаступлениями, а следует просто дождаться времени, когда социально-экономическая ситуация в РФ значительно ухудшится, а пока просто не давать нашим войскам продвинуться слишком глубоко. Или, например, они решили отложить эти самые рискованные операции до момента ввода в Украину страховочных войск ЕС-НАТО. Вопросы, на которые я не могу ответить, пишет Стрелков, Гиркин, Рунов. Не хватает информации. В любом случае, если контрнаступления украинцев не будет до начала второй декады октября, то, скорее всего, его вообще не будет в этом году, и активизация начнется не ранее весны, прогнозирует Стрелков. Вчера была 3-я годовщина мобилизации, и в нее настрой у военных, которых тогда призвали, весьма депрессивный. Много было текстов и постов, и, наверное, мы с вами их даже рассмотрим в отдельном видео. Однако я хочу показать один написанный мобилизованным, который ведет канал «Убежище номер 8». Там он пишет о том, какие из слов государственной пропаганды и официальных лиц оказались правдой, а какие ложью. Несложно догадаться, что враньем оказалось практически все, пишет он. Ну и давайте традиционно пройдемся по тому, что озвучивалось из телевизоров, пишет «Убежище номер 8», по поводу службы мобилизованных, что из этого оказалось ложью, что по большей части ложью, а что правдой. Первое. Мобилизации не будет. Ложь. Через неделю после этого высказывания объявили о частичной мобилизации. Второе. Мобилизованные будут приравнены к контрактникам. По большей части это ложь, потому что мобилизованные с самого начала были ограничены пребыванием в зоне и в приграничье. 24-го с границы нас убрали, заменив срочниками. Чем дольше служим, тем больше ограничений. И уже более года мобилизованные не имеют права служить где-либо, кроме зоны СВО. Не имеют права на получение офицерских званий без подписания контракта после прохождения ускоренных курсов, не имеют права на направление на переобучение на новую военную учетную специальность без подписания контракта и так далее. Мобилизованные с самого начала не имели и не имеют права на военную ипотеку, то есть мы воюем за зарплату без инструмента решения жилищного вопроса. Министерство обороны платит нам зарплату, как у контрактников, но основные 158 тысяч рублей нам доплачивает гражданская организация Фонд Президента РФ. Также в силу личных взглядов многих штатных мобилизованным в отдельном порядке ограничивали выплаты анодов за активные наступательные оборонительные действия, за неиспользованные выходные и другие положенные надбавки, за выслугу лет, работу с техникой, службу в разведке, секретку и прочее. Конечно, это не политика Министерства обороны, и после многократных жалоб мы стали при Белоусове получать то, с чем нас ужимал Шойгу. Да и то не во всех частях. Но для многих командиров воинских частей, начальников штабов и начальников отдела кадров мы были военнослужащими второго сорта, которых по максимуму старались урезать по положенным контрактникам выплатам. Отдельный пункт отпуска. В целом они не зависят от того, мобилизованный ты или контрактник, но во всех вооруженных силах именно наша придворная дивизия находится на самом дне по предоставлению отпусков вообще и мобилизованным в частности в этом году. Так что с равенством вышло весьма посредственно, по большей части утверждения ложно, жалуется мобилизованный. Третье. Мобилизованные будут служить во втором эшелоне и не будут принимать участие в штурмовых действиях, цитирует он пропагандистские нарративы. В конечном счете это оказалось ложью, пишет он. Первых мобилизованных в нашем объединении бросили в бой уже 27-30 сентября 2022
2022, направляя в 27-ю отдельную стрелковую бригаду. Мобилизованные сразу приняли участие в наступательных действиях под Угледаром, Авдеевкой и Новоселским зимой 22-23. Единственная деталь, которая укладывалась немного в политику ограничения применения мобилизованных, в некоторых воинских частях мобилизованных пехотинцев использовали только в подразделениях закрепления, собирая добровольцев для участия в атаках с письменными заверениями своего согласия. И еще в некоторых частях зимой 22-23 проводилось расследование в каждом случае значимого количества боевых потерь среди мобилизованных. Но эти нюансы несущественны, потому что эти инициативы пытались соблюдать отдельные командиры на фоне десятков погибших мобилизованных российских бойцов в Угледарской, Авдеевской и Новоселовской мясорубках. Что же до полков, созданных при мобилизации, имеющих четырехзначные номера, то их стали использовать в наступательных действиях кое-где еще в начале 23-го года, но совершенно точно это вошло в общую практику с осени 23-го, хотя действительно эти полки сохраняли старую границу и стояли во второй линии зимой 22-23. Четвертое. Мобилизованные к концу 23-го года поменяют на контрактников, приводит он слова российской пропаганды. Это оказалось ложью, отмечает он, хотя в 23-м, 24-м и первой половине 25-го года набрали несколько сотен тысяч новых контрактников. Пятое. Денежное довольствие военнослужащих должно составлять не меньше 195 тысяч рублей. Оказалось по большей части правдой, отмечает мобилизованный, но потребовалось около 9 месяцев, чтобы добиться регулярных выплат заработной платы от Министерства обороны плюс 158 тысяч от фонда президента плюс части положенных доплат. Пехотинцы массово получали поначалу 170-180 тысяч рублей, в сумме около 200 тысяч получали минометчики, связисты и тыловики, более 205-210 получали только разведчики и танкисты, а также мобилизованные офицеры. И только при Белоусове и при активном участии ФСБ нам в течение 5 месяцев наладили положенные на равных с контрактниками выплаты за неиспользованные выходные, за выслугу лет, за некоторые награды, добавку за риски, проведенную специально для мобилизованных, за службу в разведке, за работу на тяжелой технике, за секретку и прочее. Впрочем, это я про нашу дивизию говорю. Скорее всего, хватает полков и бригад, где мобилизованные данных выплат не получают вовсе. Шестое. Мобилизованные будут служить до конца СВО. Пока, пишет он, к сожалению, правдивое заявление. Было еще много менее существенных заявлений в памяти не задержавшихся, отмечает мобилизованный. Подводя итог, государственные деятели осилили воплощение в жизнь только двух вопросов: обеспечить зарплатой и дать безысходную ясность, что воевать мы будем неизвестное количество времени. Все остальное оказалось ложью или полуправдой. Теперь добавим несколько событий, которые дополняют картину. Государственный аппарат простил, амнистировал тех, кто сбежал от мобилизации за рубеж при условии отсутствия помощи нашему противнику. То есть те самые 600 тысяч трусов на 300 тысяч патриотов были поняты и прощены правящей группой. Одно это действие перечеркивает до конца войны все слова о важности нашей задачи, потому что это всего лишь слова, а действие в виде амнистии беглецов было предпринято вот такое. После объявления мобилизации было и есть несколько организаций и проектов, в которых государственный аппарат или частный работодатель какое-то время соблюдал или соблюдает условия об окончании контракта через определенный срок. Это была ЧВК «Вагнер» Евгения Пригожина, включая контрактников из тюрем. Это был проект «Шторм-Z» Министерства обороны по набору контрактников из числа заключенных на 6 месяцев. А сейчас это некоторые из барсов, также своего рода ЧВК. Таким образом, представители правящего субъекта определили социальный уровень довоенных контрактников, краткосрочных контрактников, период до мобилизации, мобилизованных и новых контрактников военного времени ниже, чем сотрудников пары ЧВК и добровольцев из числа заключенных. Конечно, Вагнер переформатировали, но память о справедливости работодателя, превосходившей государственную, осталась. Проект же «Шторм-Z» тоже поменяли на «Шторм-V», добровольцы-штурмовики до конца СВО, но и об этом память осталась. Поэтому всякий раз, когда мне где-то в сети пишут, что я шатаю лодку, мы мобилизованные шатаем лодку, у нас какой-то особый печальный образ, слезы мобиков, плач жен мобиков и прочее, прочтите список выше о том, где государство наврало, что из этого сделало и насколько успешно. И внезапно окажется, что Госуха отказалась давать какие-либо смыслы, дать конкретный со сроками образ нашего будущего, заруинила большинство из нас карьеры, смогла гарантировать только заработную плату и отпуска. Очень мощно, не так ли? Кстати, и противника в этом вопросе смыслы и сроки превзойти не смогли. Отсюда столь драматичный настрой. Сложившийся порядок вещей настроили не мы. Так уныло играет наш работодатель, заканчивает свой опус мобилизованный. Но жалко ли его? Конечно, нет. Конечно, нет. Вы с ума сошли. Ну, то есть, в момент, когда проходила в России мобилизация, максимальная цена за то, что вы ее избежали, 5000 рублей штраф. Поэтому, да, каждый, кто пошел по мобилизации, это был его выбор. Этот человек принял решение участвовать в агрессивной войне, быть в фашистской оккупационной армии. И это решение этого человека. Поэтому ничего, кроме смерти, им желать нет у меня возможности. Вся эмпатия ушла на людей, которые погибают каждый день в Украине из-за того, что Россия их уничтожает. Но при этом
этом. Если они хотят дезертировать, если они хотят сдаться, я это горячо поддерживаю. Для меня не принципиально, чтобы они все умерли, для меня принципиально, чтобы их не было в этой войне. Поэтому если вы, в том числе мобилизованный, который больше не хочет рисковать своей жизнью, который не хочет лишить своих родных и близких себя, пишите, например, «Выйдите лесом», и они вам помогут дезертировать и сохранить вашу жизнь. При этом, если вы думаете, что мобилизованные за свою жертву, как они ее, по крайней мере, позиционируют, получают какое-то уважение или уважение к своим семьям, то это не так. В центре Москвы у здания Министерства обороны РФ силовики задержали мать мобилизованного, вышедшую в одиночный пикет в день 3-летия частичной мобилизации в РФ. Об этом сообщила жена другого мобилизованного, Паулина Сафронова, в своем телеграм-канале. Видео задержали очень сильно, очень грубо. В присутствии свидетелей им вообще все равно, что с ней было. Они порвали на ней кофту, они начали меня отталкивать, я все записала. Затем она выложила кадры самого задержания, и они перед вами. Задержанную в Москве мать мобилизованного зовут Лидия. Ее сын был мобилизован в Новосибирске в 2022 году. Сегодня, точнее вчера, 21 сентября, спустя 3 года, после объявления Путиным частичной мобилизации, она вышла с пикетом к зданию Министерства обороны России. Я мать мобилизованного, который 3 года находится на войне, который получил тяжелое ранение, которого 3 года не отпускают домой. Я жду, когда Министерство обороны очнется и вернет наших ребят. И все, что мы говорим и делаем, считается дискредитацией. То, что мать хочет, чтобы сын вернулся, он не профессиональный военный, он призван по мобилизации. Мне, как матери, обещали в новосибирских военкоматах, что ребят вернут через полгода, максимум через год. Я хочу, чтобы он вернулся домой. Прошло 3 года. У нас не Великая Отечественная война, и у нас весь народ в штыки не стоит. Как видите, вы не стоите, сказала женщина полицейским на видео, которое опубликовано в телеграм-канале жены мобилизованного Паулины Сафроновой. Задержанную за пикет у здания Минобороны мать мобилизованного оставляли вчера в ОВД Лужники до суда, который должен состояться сегодня. На нее составили протокол о неповиновении полицейскому. Об этом сообщила, опять же, Паулина Сафронова. Сказали, что Лидия задержана по статье 19.3. При этом сама задержанная, которую зовут Лидия, ранее на видео заявила, что подходившие к ней сотрудники полиции сообщили иную причину, по которой ее могут задержать. Старший лейтенант Шестеркин предупредил меня о том, что в случае, если я выйду на одиночный, хоть и законный пикет, связанный с тематикой мобилизации, я буду задержана, говорила она. Ну и, конечно, здесь невозможно не обратить внимание на фамилию Шестеркин. Вот уж действительно гуглющина среди нас. На другом видео Лидия сообщила, что попробовала поменять формат пикета, оставив только плакат с цифрами 21.09.2022, 21.09.2025 и награды, которые ей передали бойцы с фронта за волонтерскую деятельность. Но и в этом случае ее предупредили о задержании. Я не знаю. Я пытаюсь себя поставить на место мобилизованных, мне сложно, потому что я бы никогда не пошел в фашистскую оккупационную армию, но когда ты воюешь, рискуешь жизнью, а в этот момент в Москве твою мать крутят менты, жестко ее задерживают и оставляют в ОВД, я не знаю. Мне кажется, ничего кроме развернуть этот автомат и пойти искать этого Шестеркина, чтобы проломить ему не может быть в голове. То есть это какой-то уровень терпильности непостижимый, мне кажется, для кого угодно. Но да, вот, военный буквально воюет за то, чтобы менты прессовали его мать. Интересный выбор. Ладно, давайте отвлечемся. Не поверите, но страничка юмора продолжается. Как вы помните, Алексей Арестович заявил, что возобновляет сборы на нужды военных, украинских военных, и объявил сбор 556 тысяч гривен для батальона беспилотных систем 158 МБР, военная часть А-5002. Затем, на следующий день, сбор сократился в 3 раза, до 185 тысяч гривен. Причем сократилась как Монобанка, так и цифра в посте на Фейсбуке. Но это все мы с вами обсуждали еще вчера. Однако история получила развитие. Военнослужащие опровергли сотрудничество с Арестовичем, назвав это фейком. Это фейк, написало подразделение в своих официальных соцсетях. Подразделение не сотрудничает с Арестовичем. Какими мотивами он руководствуется, распространяя данное сообщение, пока неизвестно. Но в любом случае мы призываем вас не поддерживать этот сбор, не переводить деньги на указанные счета, чтобы не быть обманутыми мошенниками и не компрометировать ВСУ, заявили в бригаде. Арестович заявил в свою очередь, что это информационная кампания, направленная против него. Если серьезно, пишет он, по сети добрые люди проводят информационную кампанию по дискредитации моего выбора возобновить сборы для сил обороны Украины. Вчера был подготовительный этап, высказывались спикеры, сегодня заявление бригады. Видимо, про высказывание спикеров в том числе имеется в виду ваш покорный слуга, хотя я только поддерживал, так сказать, желание Арестовича. Жаль наших военных, пишет Арестович, особенно командование, которое по звонку сверху вынуждено отказываться от дополнительных возможностей обеспечения жизни и здоровья своих солдат и принимать участие в политических игрищах. Завтра заинтересованными лицами будет предоставлен документальное подтверждение
отсутствия факта мошенничества. Следите за нашими анонсами, написал Арестович. Ну, прям кампания, говорит Арестович, против него направлена. Не знаю, друзья, по мне так многовато пафоса для сбора, который и так сократился в 3 раза, без всякой кампании с 556 тысяч гривен до 185. Любой сбор — это отлично, но все-таки говорить, что идет какая-то целенаправленная кампания по дискредитации моего выбора, или как он там написал, странновато. Я, например, наоборот, вчера целиком инициативу поддержал. Если даже путинский пропагандист помогает собирать на ВСУ, ничего плохого в этом не вижу. Главное, чтобы бригады не рассказывали ему детали о своей дислокации, а то черт его знает, куда он эту информацию передаст. Позднее Арестович написал еще один пост, который немного прояснил ситуацию, но, честно говоря, на мой взгляд, для Арестовича он эту ситуацию ухудшил, потому что Арестович никакой сбор с бригадой не согласовывал, а просто взял сбор одного из фондов. Вот что он пишет и приводит документ. Итого, пишет Арестович. Первое. 158-я бригада обращается к ГО Родора, Рубима Добро Разом, которая, в частности, помогает военным уникальными системами полевой очистки воды. Настойчиво обращается, звонит, присылает запрос. Второе. ГО возглавляет ветераны Григорий Мамчур и Борис Вахованец. Мой друг, ученый, специалист по системам очистки воды, пользующийся заслуженным авторитетом в этой области. Доброволец с февраля 22 года, прошедший самые кровавые бои этой войны. Его научно-исследовательский центр производит эти системы очистки. Третье. Он обращается ко мне. Мы уже собирались с ним на такие системы, сотрудничаем давно. Четвертое. Я размещаю сбор. Одновременно его размещает ту же банку сама ГО. Сбор быстро наполняется. Пятое. 158-я бригада выходит с заявлением о мошеннике Арестовича, с которым она не работает. Результат. Бойцы 158-й бригады без системы, о которой бригада так настойчиво просила. Смеху ради, мы готовились собрать еще на 2 такие системы, всего 3. Тут Арестович, опять же, математику, то есть в первом сборе было заявлено 3 системы, в документе, который он публикует, 3 системы, а в измененном через сутки сборе там 1 система. То есть я думаю, что тут не то, что мы готовились собрать еще на 2, а то, что как бы они объявили сбор, увидели, что плохо идет, и просто сократили его, чтобы как бы объявить о том, что смотрите, как мы вот сбор закрыли. Правда, закрыть у него их пока не получилось, но об этом позже. От себя скромно добавлю, пишет Арестович. Первое. Команда мне 158-й бригады. Если вам все еще нужны эти системы, мы соберем и передадим. Это подтверждает ГО. Смотри текст их обращения. И я здесь. Нет, желающих предостаточно, и ваша установка очистки уйдет другим. Второе. Дорогие военные. Сборы, которые я размещаю, заполняются быстро и эффективно. У меня со вчера десяток заявок. Только прикидывайте перед тем, хватит ли вам храбрости не слиться после размещения от звонка откуда-то повыше. Мне-то ничего, вам сложнее. Если готовы, я всегда помогу, пишет Арестович. Аргумент для начальства. Я не беру и не брал никогда этих денег в руки. Я их даже не вижу. Я размещаю только ваши банки, и вам собирает не Арестович, а люди, граждане Украины, которых вы защищаете. Арестович только доносит ваши потребности до людей. Арестович только доносит ваши потребности до людей. Пафосно пишет он о себе в 3-м лице. Ну, то есть, ситуация как в итоге выглядит? Бригада обращалась в конкретный фонд, не зная, что их сбор будет распространять Арестович. Это, кстати, весьма щекотливый момент, потому что для многих бригад важно, кто именно будет им помогать распространять сбор. Например, у меня был один случай, когда командир военных не согласовал, чтобы я помогал бригаде, так как он считает, что нельзя работать с россиянами. Я понимаю его позицию и отношусь к ней с уважением. Такой случай был один раз среди всех сборов, мы с вами уже больше 100 сборов закрыли, но я всегда, когда беру сборы, подтверждаю, что бригады и подразделения точно знают, что они сбор делают через меня в избежании недопонимания. Здесь же бригада оказалась в ситуации, когда долгое время топивший за Путина и топящий, наверное, до сих пор, не знаю, еще не понял после его переобувки Арестович, берет их сбор, чтобы показать, что нет, смотрите, я не российский пропагандист, я на ВСУ собираю. Ситуация подленькая. Надеюсь, если Алексей Арестович не переобуется снова и снова не откажется от сборов на ВСУ, как он это сделал в мае, мотивируя тем, что не хочет помогать украинской армии, так как это мешает приближению мира, то он будет ставить в известность тех, кому он собирает, что собирает именно он. Тем более, что он пишет, якобы получил много заявок на сборы. И надеюсь, его сборы будут успешнее, чем первые, и не будет сокращаться в 3 раза за ночь. Впрочем, пока и сокращенно у него не получилось закрыть, за прошедшие со вчера сутки сбор пополнился на 18 тысяч гривен. В любом случае, повторюсь, если Алексей решил все-таки свернуть снова с кремлевской дорожки на путь поддержки своей страны в борьбе с фашистами и оккупантами, это можно только приветствовать. Отмечу только, что ему будет проще, если этот путь будет честный и прозрачный, а не как сейчас. Репутация — дело такое. Стоит лишь один раз, так сказать, Путина, и
название в народе будет совершенно не спецслужбист, не спецназовец или кем он там с 15 тысячами боевых выходов. Ну и напоследок немножко про то, как пополняется российская армия и очередное подтверждение обмана, царящего уже там. Баркова Татьяна рассказала, что ее сына, проходящего срочную службу, заставили подписать контракт. Ее сын Беляков Даниил, 2006 года рождения, проходит воинскую службу в 69-й гвардейской мотострелковой дивизии, военной часть 02511. Он был призван на срочную службу 2 июня 25 года. До присяги находился в поселке Каменка. Он мне написал, что на него надавили, у него затряслись руки, каким способом на него не... Пришел комбат, показал на него пальцем с таким вопросом: ты подписываешь контракт. Позвал его в блиндаж. Я не знаю, что там было, ребенок мне не рассказал. Потом отвел в какой-то штаб. Там он подписал два экземпляра, 2 бланка, где, я так понимаю, что он Путин ничего не почитал. Татьяна объяснила, что Даниил контракт подписывать не собирался и считает, что по отношению к нему было оказано давление. Через некоторое время он появился, начал писать, что на меня надавили, забери меня, пожалуйста, из этой части. Мой сын контракт подписывать не собирался. В нашей семье воспитывается 4 детей. Мой сын самый старший. Младшему ребенку 3 года. Ребенок инвалид с диагнозом ДЦП. То есть в план моего ребенка не входило подписывать контракт. Татьяна указала, что прошло всего лишь 3,5 месяца его службы, и они не раз обсуждали вопрос с подписанием контракта. Ни нужды, ни желания у Даниила не было. Неоднократно в переписках парень указывал, что не собирается, не желает подписывать контракт. Я напомню, что все мифы о том, что в России есть какие-то, добровольцы в огромных количествах, это все миф. Россиян вербуют сейчас очень понятными способами. Значит, один из масштабных потоков пополнения — это любые задержанные, которым подкидывают веса или у которых находят веса, на контракт. А второе — это срочники. 30% срочников вербуют на контракт. Кого-то избивают, кого-то запугивают, кого-то обманывают. Поэтому никакой добровольности в этом все нет. Просто Россия активно пытается маскировать. У нее не очень получается. Любой, кто будет разбираться и кто будет искать информацию, сразу наткнется на десятки и сотни таких обращений о том, как людей обманом затаскивают в армию. Ну а там их удерживают уже избиениями, ямами и угрозами. Это то, как работает российская армия. Ну а с вами был Майкл Наки, и до скорых встреч. Всего доброго. Пока.